자신이 내게 부족함이 없으리로다. Псалом 22, первый стих, давайте вместе прочтем. 3-4. Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Аминь. 하나님은 여러분을 사랑하십니다. Господь любит каждого из вас. 예수님도 여러분을 사랑하십니다. И Иисус, Он тоже любит каждого из вас. 성령님도 여러분을 사랑하십니다. И Дух Святой, Он любит каждого из вас. 하나님의 사랑은 말씀과 성령을 통해서 역사하십니다. И Божья любовь работает через Слово, через Духа Святого. 교회는 하나님의 말씀과 성령이 임재하는 곳입니다. А церковь – это место, где работает Божье Слово, где работает Дух Святой. 하나님께서 여러분을 사랑하신다고 하는 말씀과 성령의 임재를 통해서 하나님을 보는 시간이 되길 바랍니다. Я желаю, чтобы Божья любовь проявилась на этом месте через Слово и через работу Духа Святого на этом месте. 하나님이 저와 여러분들을 사랑하시기 때문에 우리 서로는 사랑해야 합니다. И так как Господь, Он любит каждого из нас, мы тоже должны любить друг друга. 옆에 분하고 저는 당신을 사랑합니다 하고 인사합시다. Давайте признаемся в любви, рядом сидящему человеку скажем: «Я люблю вас, я люблю тебя, брат, или я люблю тебя, сестра». 사랑은 도와주는 것이 사랑입니다. И любовь, она помогает друг другу. 옆 사람하고 이렇게 해보세요. 무엇을 도와드릴까요? И давайте скажем рядом сидящему человеку: «Чем я могу тебе помочь? Чем я могу быть тебе полезен?» 세상에는 많은 종교가 있습니다. И в этом мире существует очень много разных религий. 불교도 있고 유교도 있고 이슬람교도 있고 힌두교도 있습니다. И есть религии такие, как буддизм, индуизм, конфуцианство и так далее. 세상 모든 종교와 기독교와 다른 것은 두 가지입니다. И есть два различия между другими религиями и христианством. 세상 모든 종교는 자기들이 신을 만듭니다. В других религиях люди сами придумывают себе Бога. 인간이 신을 만드는 거죠. Человек придумывает для себя Бога. 자기들이 만든 신에 의해서 행동을 합니다. И они действуют ради придуманного ими Бога. 우리가 이렇게 할 테니 복 주세요 하고 스스로 복 받는 법을 자기들이 만듭니다. И они говорят: «Мы сделаем так-то и так-то, поэтому ты должен нас благословить». Они сами придумывают себе законы, которые они должны соблюдать, чтобы получить благословение. 세상 종교는 어떤 특징이 있다고 그랬어요? Что я сказал насчет религий в этом мире? 신을 누가 만들어요? Кто сам себе Бога создает, придумывает? 사람이 신을 만들어요. Да, люди правильно придумывают себе. 우리가 신을 만들어요. Мы сами, получается, люди сами придумывают себе Бога. 신이 있는 것이 아니라 우리가 신을 만들어요. Не то, что Он существует сам по себе, этот Бог, но люди придумывают себе этого Бога. 이스라엘 백성이 암송아지를 만들어서 신이라고 했듯이 Это так же, как израильский народ в пустыне создал, слил себе золотого тельца и назвал его своим Богом. 인간이 만든 신이기 때문에 살아계신 신이 아니에요. И так как люди придумывали себе этого Бога, он не живой. 복을 줄 수가 없어요. И поэтому он не может их благословить. 우리 인생의 문제를 해결해 줄 수가 없어요. Он не может разрешить те проблемы, с которыми мы сталкиваемся в нашей жизни. 인생은 세 단어로 정리할 수 있습니다. Можно описать жизнь тремя словами. 수고와 고통과 염려를 평생 가지고 있는 것이 인간입니다. И человек всю жизнь, он делает три вещи. Он трудится, он мучается и он переживает. 여러분 염려가 많죠? Вы, наверное, очень много переживаете, дорогие братья и сестры. 수고하는 일이 많죠? И, наверное, много трудитесь, верно? 아픔도 있죠? И, наверное, есть моменты, когда вам больно. 인간의 세계 문제인 수고와 아픔과 염려를 인간이 만든 신이 어떻게 해결해 줄 수 있습니까? И как Бог, как это божество, которое создают люди сами для себя, может разрешить эту проблему трех вот этих вещей, проблему труда человеческого, проблему их мучения, боли и проблему переживаний человеческих. 인간이 신을 만들어 놓고 우리가 이렇게 할 테니 복 주세요. 이것이 세계 모든 종교입니다. И еще раз повторюсь, особенность всех этих религий в мире, это то, что человек сам создает себе божество и говорит: «Я буду поступать так и так»,
ты должен меня за это благословить. 동의하십니까? Согласны ли вы 인정하십니까? с этим? Можете ли вы согласиться с моим мнением? Да. 동의 안 해요? Не согласны? 인정하지 않아요? Вы не принимаете ту точку зрения? 인간이 만든 신을 섬기는 것이 모든 종교예요. Все остальные религии, все религии, они говорят о том, что нужно служить божеству, которое сам человек для себя и создал. 거기에는 기적과 이적과 표적과 축복과 영광이 없습니다. Нет, естественно, ни благословения, ни славы в этой религии. 찬송도 없고 기도 응답도 없고 성령의 감동도 없습니다. Естественно, нет прославления, нет ответов на молитвы, нет работы Духа Святого. 우리 인생의 문제를 해결해 주지를 못해요. И, естественно, эти божества не могут решить проблемы человеческой жизни. 두 번째, 기독교와 다른 종교와 다른 것은 기독교는 성부, 성자, 성령 하나님이 계시다고 하는 거예요. Второе различие между христианством и другими религиями в том, что в христианстве мы имеем триединого Бога. Это Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой. 알라는 이름이 99가지입니다. 알라, 99가지. 99 имен у исламского Бога Аллаха. 은혜로우신 알라, 자비하신 알라, 용서하시는 하나, 참으시는 하나. Это именно такие, как прощающий, там, благословляющий, милостивый, и все это, ну вот, они называют вот таким образом. 그런데 절대로 붙이지 못할 알라가 있습니다. Однако есть один эпитет, который они не могут присоединить к слову Аллах. 아버지 알라는 있을 수가 없어요. Они не могут сказать Аллах Отец. 이해되셨습니까? Понимаете, о чем я говорю? 우리의 기본은 하나님 아버지입니다. Наша с вами база, наше с вами основание на том, что Бог наш Отец. 여러분은 하나님의 자녀입니다. И вы являетесь Его детьми. 하나님의 백성입니다. И вы Его народ. 하나님의 면류관입니다. И вы Его слава. 하나님의 기쁨입니다. И вы Его радость. 하나님 자신보다도 더 사랑하시는 분이 바로 여러분들입니다. И Он любит вас гораздо больше, чем самого себя даже. 하나님은 아버지고 우리는 하나님의 자녀이기 때문에. Потому что Он наш Отец, а мы Его дети. 그러나 이슬람에는 아버지 알라가 있을 수가 없어요. Однако в исламе мы не можем найти Бога Отца Аллаха. 아버지 알라가 있으면 아들 알라도 있어야 되고 성령 알라도 있어야 됩니다. Потому что если у них будет Отец Аллах, должен быть и Сын Аллах, и Дух Святой Аллах. 그러니까 세계 모든 종교는 신을 자기들이 만들어요. Потому что во всех религиях человек сам создает себе по своему воображению Бога. 성부, 성자, 성령님이 있을 수가 없어요. И именно поэтому там не может быть триединого Бога. 그런데 기독교는 Однако в христианстве, 하나님의 모든 것을 다 이루셨다고 하는 겁니다. однако Библия говорит, что Бог уже все совершил сам. 수고하는 문제, 인생의 문제, 가정의 문제, 미래의 문제, 모든 우리의 인생의 문제를 다 해결해 놓으셨다고 하는 것이 기독교입니다. Библия говорит нам в христианстве, что Бог, Он уже совершил все, Он уже решил все наши проблемы, проблемы нашей семьи, проблемы на работе, с детьми, со здоровьем и так далее. 하나님이 우리의 수고와 염려와 고통을 알고 계신다고 하는 것이 기독교입니다. И Библия говорит нам в христианстве, что Бог знает наши трудности, Он знает наши мучения, нашу боль. 여러분의 수고와 고통과 아픔을 아시기 때문에 해결하실 분이 하나님이신 줄 И 믿습니다. так как Он знает вашу боль, знает ваши страдания, Он может решить. 그래서 기독교는 믿음의 종교입니다. И именно поэтому мы говорим, что христианство – это вера. Это в первую очередь вера. 다른 모든 종교는 행위의 종교지만 기독교는 믿음의 종교입니다. Все остальные религии называются религиями действия. Человек должен что-то делать, чтобы что-то произошло. В христианстве это вера. 하나님의 아들 예수 그리스도를 통해서 내 문제를 다 해결했다고 하는 것이 기독교입니다. И мы верим, что через Иисуса Христа Господь уже разрешил все наши проблемы и все совершил через Иисуса. 그 진리를 믿는 것이 하나님의 자녀입니다. И верить в это значит, что быть Божьим чадом. 하나님이 여러분을 거룩하고 흠없고 책망할 것이 없는 하나님의 자녀로 재탄생시켰다는 걸 믿습니까? Вы верите, что Господь, Он возродил вас и сделал вас своими детьми? 정말 믿으세요? Верите ли действительно вы в это? 믿음대로 될 줄 믿습니다. Я верю, что будет так, как вы 그래서 верите. 기독교는 믿음의 종교예요. Именно поэтому христианство – это вера. 하나님이 내 문제를 다 해결해 놓으셨다. Я верю, что Господь уже решил все мои проблемы. 인생의 문제, 가정의 문제, 직장의 문제, 어떤 문제든지 다 해결해 놓으셨다. Я верю, что уже Он разрешил все проблемы на работе, в семье, со здоровьем. 믿으면
거기에 영광이 있습니다. Если вы верите, будет Божья слава проявляться в вашей жизни. 믿음은 찬송이 있습니다. Если вы верите, будет прославление Бога в вашей жизни. 믿음은 하나님이 주시는 평강이 있습니다. Если вы верите, будет Божий шалом в вашей жизни. 하나님의 하신 일을 믿는 거예요. И мы должны верить в то, что Бог уже совершил. 하나님의 하실 일을 믿는 거예요. Мы верим уже в то, что Он уже в принципе совершил. 하나님의 하신 일과 지금도 하시는 일과 앞으로 하실 일을 믿는 것이 기독교인 줄 믿습니다. И я верю, что христианство – это вера в то, что Бог уже сделал, что Он делает и что Он будет делать в будущем. 그래서 우리는 행복한 거예요. И именно поэтому мы с вами счастливые люди. 지금부터 3000년 전에 다윗은 이렇게 고백했습니다. И мы видим, что Давид, он сказал следующие слова. 하나님은 나의 목자시니 나는 그것을 믿는다. И он сказал, что Бог мой, Господь мой пастырь, и я верю в это. 하나님은 나의 목자시니 나는 그걸 믿는다. Господь мой пастырь, и я в это верю, сказал Давид. 다윗이 하나님이 나의 목자라고 한 것을 믿으니까 다윗은 승리할 수 있는 거예요. И так как Давид верил, что Господь является его пастырем, он побеждал в своей жизни. 하나님이 여러분의 목자이심을 믿습니까? Вы верите, что Господь является вашим пастором? 하나님이 여러분을 푸른 초장으로 인도하신다는 걸 믿습니까? Вы верите, что Господь ведет вас на злачные пажити? 하나님의 치료를 믿습니까? Вы верите в Божье исцеление, 하나님의 능력을 믿습니까? Божью силу, 하나님의 권세를 믿습니까? в Его власть, 하나님의 은혜를 в 믿습니까? Его благодать? 믿는 대로 역사하는 거예요. Потому что по вере вашей и будет Господь работать в вашей жизни. 하나님은 나의 목자시니 내가 부족함이 없으리로다. Если мы верим, что Господь наш пастырь, у нас ни в чем нет нужды. 하나님은 나의 목자시니 내가 부족함이 없으리로다. Господь мой пастырь, я ни в чем не буду нуждаться, говорит нам слово. 하나님은 여러분의 목자이시기 때문에 여러분의 인생에 부족함이 없는 줄 믿습니다. И так как Господь является вашим пастором, дорогие братья и сестры, в вашей жизни нет нужды ни в чем. 뭐가 부족합니까? Что, в чем вы нуждаетесь, дорогие? 부족한 거 한번 얘기해 보세요. Скажите, в чем вы нуждаетесь? 지금 필요한 게 뭡니까? Что вам нужно? В чем ваша нужда? Скажите, пожалуйста. 돈이 필요합니까? Деньги вам нужны? 직장이 필요합니까? Работа вам нужна? 건강이 필요합니까? Здоровье вам нужно? 뭐가 필요합니까? Что вам нужно? 장가 가야 되겠어요? Вам нужно замуж 시집 가야 выйти? 되겠어요? Жениться нужно, замуж выйти нужно. 필요한 게 뭐예요? Что вам нужно, дорогие? 필요한 게 뭐냐고요? Скажите, в чем вы нуждаетесь, остро нуждаетесь? 하나님은 나의 목자시니 그분이 다 알아서 해주신다고 하는 거예요. Господь, Он наш пастор, Он говорит, что Он сам все сделает. 양에는 4가지 특징이 있습니다. У овцы есть 4 особенности. 하나님은 목자시고 우리는 양입니다. Господь, Он наш пастор, а мы Его овцы. 여러분이 양이라는 걸 동의하세요? Вы согласны с тем, что вы Божьи овцы? 어린 양이에요. Вы агнцы Божьи. 갈 길을 모르는 양이에요. Вы овцы, которые не знают, куда им идти. 쓸쓸한 양이에요. Вы такие одинокие овцы. 양에는 4가지 특징이 있어요. Есть 4 особенности у овец. 인간이 없었다고 하면 양은 지구촌에서 벌써 멸절됐습니다. Если бы не было человека, то овцы бы, наверное, уже исчезли. 코끼리는 인간 없이도 살아갈 수 있어요. Потому что, например, слоны и без человека нормально живут. 사자도 인간 없이 살아갈 수 И 있어요. львы без человека нормально живут. 공중나는 새도 인간 없이 살아가요. И птицы летают прекрасно без человека. 그러나 양은 인간 없이 절대 살아갈 수가 없어요. Однако овцы без человека ничего не могут делать. 성경에 제일 먼저 써져 있는 책이 욥기입니다. И мы с вами знаем, что есть такая книга в Библии Иов. книга 4000년 Иова. 전에 써졌죠. И она была написана 4000 лет назад. 거기에 양의 이야기가 나옵니다. И там есть слово об овцах. 아브라함 때도 양의 이야기가 나옵니다. Во время Авраама тоже были овцы. 오늘 시편 23편에서 다윗은 양의 이야기를 합니다. И Давид сегодня нам в 22-м псалме тоже говорит об овцах. 예수님도 나는 목자고 너희는 어린 양이라고 그랬습니다. Иисус тоже сказал: «Я есть пастырь, вы мои овцы». 양은 인간 없이 살아갈 수가 없어요. Потому что овцы без человека, они выжить не смогут в этом мире. 인간은 하나님 없이 살아갈 수가 없습니다. Это так же, как человек без Бога выжить бы не смог. 하나님 없이 살아갈 수 있어요? Вы сможете выжить без Бога? 하나님 없이 살아갈 수 있냐고? Сможете жить без Бога? 하나님 없이 살아갈 수 있어요? Вы можете жить без Бога, скажите? 하나님 없이 살아갈 수 있냐고? Можете? 양은 인간 없이 살아갈 수 없듯이 우리는 하나님 없이 살아갈 수가 없어요. Так же, как овцы не могут жить без пастора, человек не может жить без Бога. 그래서 하나님은 나는 목자고 너희는 양이다. И 할렐루야. поэтому Бог сказал: «Я есть пастор, а вы мои овцы». 두 번째 양은 난시예요. 난시.
У овец также у них близорукость. 이거 바로 한 2m, 3m밖에 못 봐. Они не могут видеть дальше 2-3 метров перед глазами. 멀리를 못 봐. Они далеко не видят. 이틀 후의 일을 몰라. Они не знают, что через 2 дня с ними будет. 5m 앞에 낭떠러지가 있는지 없는지 몰라. Они не знают, что обрыв через 500 метров, а через 5 метров. 저는 어렸을 때 할아버지 할머니만 돌아가시는 줄 알았어요. Я раньше думал, что я в детстве думал, что умирают только старенькие бабушки и дедушки. 어른 애들은 안 죽는 줄 알았어. Я думала, что дети, они никогда не умирают. 청년도 안 죽는 줄 알았어. Я думал, молодые тоже не умирают. 우리 할아버지 할머니가 60세에 돌아가셨거든. Потом мои бабушка и дедушка в 60 лет 그래서 할아버지 할머니만 돌아가시는 줄 알았어. Я думал, что только старенькие бабушки и дедушки умирают. 제가 손자가 넷 있는 할아버지입니다. Я тоже дедушка, уже у меня 4 внука. 65세, 아니 67. А мне уже 67 лет мне уже. 나는 지금 죽었어야 돼. И я, наверное, уже должен был умереть. 그런데 어른만 돌아가시는 것이 아니고 아이도 죽고 청년도 죽고 죽는 사람이 너무 많아요. Однако, оказывается, не только старики умирают, и молодые умирают, и дети умирают. 인간의 내일 일은 아무도 모릅니다. Потому что никто не знает, что завтра с человеком 우리는 случится. 갈 바를 모릅니다. Мы не знаем, куда нам двигаться. 양이 난시라 앞을 못 보듯이 우리는 우리의 미래를 볼 수가 없어요. Так же, как и овцы, они не видят дальше нескольких метров перед глазами. 그래서 так же, 양은 не 반드시 목자가 필요합니다. И поэтому овцам нужен пастор. 내일 일은 몰라도 우리의 목자는 하나님이신 줄 믿습니다. И даже если мы не знаем, что с нами будет завтра, у нас есть пастор, Иисус. 하나님 안에서 내 미래가 있는 거예요. Потому что в Боге есть мое будущее. 하나님 안에서 내일이 있는 거예요. Потому что в Боге есть мое завтра. 하나님 안에서 영생이 있는 거예요. Потому что в Боге есть вечная жизнь. 그래서 내일 일 모레 일 걱정할 것이 없어요. Поэтому нам не надо переживать о том, что будет завтра или послезавтра. 한국 사람이 좋아하는 찬송이 있습니다. 주 안에 있는 나에게 딴 근심이 있으랴. 딴 근심이 있으랴. Есть такой гимн в корейском языке. Если Бог мой пастор, то мне не о чем переживать. 주 안에 있는 나에게 딴 근심이 있으랴. 이렇게 불러요. Она поется вот так вот. 한번 불러보세요. 주 안에 있는 나에게 딴 근심이 있으랴. 박수 잘해. 갈 바를 모르는 게 양이에요. И овцы это те, кто не знает, куда им двигаться. 우리 인생은 미래를 몰라요. И мы не знаем наше будущее также. 그러나 예수님 안에서 우리 인생은 보장되어 있는 줄 믿습니다. Однако в Боге наше будущее гарантировано. 세 번째 양은 출발했던 대로 다시 돌아오지를 못해요. И также овцы отличаются тем, что они не могут вернуться на место, откуда они тронулись. 한국에 진돗개라고 있어요. В Корее есть такие виды собак. 서울에서 제주도까지 400km, 서울에서 부산까지 400km입니다. От Сеула до Пусана 400 километров. 진돗개를 부산에다 놓으면 400km를 서울까지 찾아와요. И если забыть собаку в Пусане, она до Сеула сама дойдет. 말도 수십 킬로를 갔다가도 스스로 찾아옵니다. И лошади имеют особенность, они тоже откуда-то, если вышли, они возвращаются на место. Они знают, как вернуться. 양은 갔던 길을 다시 찾아오지를 못해요. А овцы, они вот по дороге шли, обратно не 아주 вернутся. 멍청한 게 양입니다. Они очень глупые. 우리는 수없이 실수합니다. Мы с вами постоянно 수없이 ошибаемся. 잘못을 합니다. Постоянно делаем 그럼 неправильно. 그 다음에 실수하고 잘못을 안 해야 되겠죠. И естественно, мы должны опираться на опыт, правильно? 또 실수하고 또 잘못하고 또 죄송하다고 그러고. Мы снова с вами наступаем на те же грабли постоянно. 네 번째 양은 뿔이 있어요. 뿔. 네 번째 양은 뿔이 있어요. И четвертая особенность, у овец есть рожки. 어떤 놈은 2개도 있고 어떤 놈은 5개도 있고 어떤 놈은 7개도 있어요. У кого-то 2, у кого-то 5. 5개? 2개, 5개, 7개. 2, 5, 7. Вот так. 그럼 이 뿔을 언제 써먹어야 돼요? Когда они используют свои рожки? Это про баранов говорит, у баранов есть такое. 1위하고 싸울 때. Когда головой бьются, они 자기를 공격하는 사람하고 싸울 때 써야죠. используют свои рожки, бараны, когда они дерутся. 한 번도 자기 방어를 위해서 쓴 적이 없어요. 자기 자기 방어.
Они не используют их для защиты, все время для атаки используют. 뿔을 쓴 적이 있다면 자기들끼리 싸울 때 써. Когда они между собой дерутся, все время рога используют. 여러분 지혜가 있죠. Вы мудры, правильно, брат? 지식이 있죠. Вы имеете знания. 명철이 있죠. 그거 언제 씁니까? Когда вы используете ваши знания и мудрость? 그거 언제 써요? Когда используете? 사탄을 물리칠 때 써야 돼요. Нужно использовать, когда вы отражаете атаки дьявола. 그런데 우리끼리 생존 경쟁에서 씁니다. Однако мы используем их, чтобы друг с другом бодаться, дорогие. 남을 이길 때 씁니다. Чтобы друг друга победить, в чем-то превзойти. 양이 우리 모습이에요. И мы смотрим на овец и баранов и видим себя, к сожалению. 그래서 양에게는 반드시 목자가 И 필요합니다. поэтому овцам, баранам нужен обязательно пастырь. 하나님께서 이 땅에 목자로 오셨습니다. Господь Иисус пришел на эту землю в качестве пастыря. 그분이 예수 그리스도십니다. И Он есть Иисус Христос. 예수님이 이렇게 말씀하셨으면 나는 선한 목자다. Он сказал нам: «Я добрый пастырь, 너희는 어린 양이다. а вы мои овцы». 하나님 아버지께서 나에게 맡긴 양은 내가 절대로 잃어버리지 않는다. И Он сказал: овец, которых Отец доверил мне, я никогда их не брошу и не потеряю. 하나님이 여러분들을 예수님 앞에 맡긴 줄 믿습니다. Я верю, что Господь вас доверил Иисусу Христу. 하나님이 여러분들을 예수님 앞에 맡긴 거예요. Я верю, что Бог доверил вас Иисусу. 인생의 모든 문제를 예수님한테 맡겼습니다. Я верю, что Господь, Он все ваши проблемы положил на Иисуса. 그래서 예수님은 이렇게 말씀하셨습니다. Именно поэтому, 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. и поэтому Иисус сказал: все трудящиеся, все обремененные, ко мне приходите. 양들이 가지고 있는 수고와 무거와 아픔을 내가 가져가겠다. Я все это заберу на себя, сказал Иисус. 오늘 이 시간 여러분의 수고와 아픔과 염려를 예수님께 다 맡기시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, дорогие братья и сестры, через сегодня могли все свои трудности передать на Иисуса. 어떤 분은 맡겼다가 다시 찾아와요. Есть люди, которые вроде отдали, потом обратно забирают. 완전히 맡기시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы до конца полностью отдали Иисусу ваши проблемы. 맡길 것 같지만은 맡기지를 않아요. 네? 맡길 것 같지만은 맡기지를 않는다. Вроде мы как бы и собираемся отдавать, но не отдаем. 여러분의 수고, 염려, 근심, 문제 예수님 앞에 다 맡겼습니까? Вы уже отдали Иисусу все ваши трудности, все ваши проблемы, дорогие? 확실히 맡겼어요? Точно отдали? 맡겼다고 하면 여러분에는 평강과 기쁨과 행복이 있어야 돼요. Если отдали, вы должны быть всегда радостные, счастливые, в мире ходить. 세상이 주지 못하는 편안함이 있어야 У 돼요. вас должен быть шалом, мир, который мир не может вам дать. 그 편안함이 있는 사람은 얼굴 모습이 다릅니다. И у человека, у которого действительно есть эта великая радость, у него лицо другое. 누가 맡겼는지 안 맡겼는지 얼굴 모습 보면 알아. И если мы посмотрим на лицо, сразу понятно, кто отдал, а кто не отдал. 맡긴 것 같지가 않은데 Кажется, этот брат не отдал. 여기는 맡긴 것 같아. А вот девочка отдала. 여기도 맡긴 것 같아. Вот эта сестра отдала, кажется. 맡겼대. Да, отдала, говорит. 예수님은 목자예요. Иисус, Он наш пастор, 우리는 어린 양이에요. а мы овечки Его. 예수님 없이는 살 수가 없습니다. Без Иисуса мы не сможем выжить с вами. 말에는 주어와 동사와 목적어가 있습니다. В предложении всегда есть подлежащее, обстоятельство, сказуемое. 말은 주어와 동사와 목적어가 있어야 돼요. Всегда у нас должно быть дополнение, у нас должно быть сказуемое, у нас должно быть подлежащее в тех словах, которые мы с вами говорим. Есть герои слов в словах. 우리 인생의 주어는 예수님이신 줄 믿습니다. Я верю, что главный член нашего с вами предложения в нашей жизни – это Иисус. 동사가 없어도 돼요. 형용사가 없어도 돼요. 목적어가 없어도 돼요. Неважно, есть у нас всякие прилагательные, есть у нас сказуемые. Главное, что у нас есть подлежащее нашей жизни. Основа нашей жизни. 주어이신 예수님만 있으면 됩니다. Главное, что у нас есть основа нашей жизни, и это Иисус. 예수님이 우리 구주십니다. Он наш Спаситель. 로마서 8장 32절. В 32 стихе 8 главы Римлянам написано. 하나님은 자기 아들까지도 아끼지 아니하시고 우리들에게 주셨다고 그랬습니다. Написано, что Он своего Сына не пожалел для нас, написано, отдал нам Его.
그 아들은 성령을 통해서 우리에게 말씀하고 계시는 줄 믿습니다. И этот Сын, Иисус Христос, сегодня говорит нам с вами через Духа Святого. 어느 날 예수님께서 제자들에게 이렇게 말씀하셨습니다. Иисус Христос сказал ученикам, 이 시대는 소돔과 고모라 성보다도 더 타락했다. Он сказал, что этот род, он хуже, чем Содом и Гоморра. 이 시대를 소돔과 고모라 성으로 보고 있습니까? Вы думаете, что это наш сегодняшний род, наше сегодняшнее поколение хуже от 이 시대를 Содома и Гоморры? 소돔과 고모라 성으로 보고 있습니까? Вы видите, что он хуже Содома и Гоморры? 분명히 예수님은 이 시대를 소돔과 고모라 성보다도 더 악한 세대라고 그랬습니다. Он сказал, что нынешнее поколение хуже Содома и Гоморры. 이 악한 세대에 예수님께서 제자들을 보내십니다. И в это поколение, в это общество Иисус послал своих учеников. 그리고 이렇게 말씀하십니다. И сказал им таким образом. 내가 너희를 보내는 것은 이리 가운데 보내는 양이다 그럽니다. Он сказал, что я посылаю вас, как овец среди волков. 이 악한 세대에 여러분들은 양으로 보냄을 받은 겁니다. И это значит, что вы, дорогие братья и сестры, как овцы в стадо волков идете. 양은 난십니다. У овец 목자가 없으면 안 됩니다. они не могут без пастора двигаться. 방어 능력도 없습니다. Они даже себя защитить не могут. 시력도 나쁩니다. У них зрение плохое. 여러분들이 이 세상에서 어떻게 살아갈 수 있습니까? Как вы сможете жить с такими особенностями? 어떻게 사탄을 이기고 마귀를 이기고 내 자신을 и길 수 있습니까? Как можно отражать атаки дьявола, врага? Даже самого себя мы победить порой не можем. 어떻게 해서 부활의 증인이 될 수 있습니까? Как мы можем быть свидетелями Божьего воскресения таким образом? 어떻게 해서 하나님의 영광의 도구가 될 수 있습니까? Как мы сможем быть инструментом Божьей славы? 내가 너희를 세상에 보내는 것은 이리 가운데 보내는 양과 같도다. Иисус сказал, я посылаю вас, как овец среди волков. 그 다음 하신 말씀이 있습니다. Однако Он добавил, 이 말씀이 대단히 오늘 우리에게 위로가 됩니다. и я верю, что мы получим утешение через эти слова. 양으로 보내되 머리털까지 세면서 보내겠다고 그랬습니다. Он сказал, я посылаю вас, как овец, но я знаю количество волос на вашей голове. 여러분의 머리털까지 세시면서 세상 가운데 여러분을 보내셨습니다. Он настолько печется о вас, дорогие, что Он знает количество волос на вашей голове. 머리털까지 세신다고 하는 뜻은 이런 뜻입니다. Что значит знает количество волос на вашей голове? 여러분 말로 하는 근심이 있습니다. У вас есть множество разных забот. 얼굴 표정으로 나타나는 걱정이 있습니다. Есть заботы, которые на лице отражены, 누구한테 말 못하는 마음속에 근심이 있습니다. а есть те заботы, которые вы не можете ни с кем поделиться. 나만 알고 있어야 할 고통도 있습니다. Есть те заботы, которые знаете только вы. 내 영혼의 목마름도 있습니다. Есть проблемы в вашем духе. 머리털까지 세신바 된다고 하는 것은 내 영혼의 아픔, 내 가슴 속에 멍든 것, 내 육신의 모든 것까지 다 알고 계시다고 하는 뜻인 줄 믿습니다. И что значит знает количество волос, считает волосы в нашей голове? Значит, Он знает все наши проблемы, все наши трудности. 알고 계시다고 하는 것은 해결해 주신다고 하는 뜻이에요. А что значит Он знает? Значит, Он решит. 문제를 풀어 주신다고 하는 뜻이에요. Значит, Он разрешит эти проблемы. 여러분 얼마나 한국 생활이 힘듭니까? Конечно, жить в Корее непросто. 얼마나 지금 살아가는 것이 힘듭니까? Конечно, нам не просто жить в этой стране. 여러분은 한국에 버려진 양입니다. И вы действительно приехали сюда подобно овцам. 길 잃어버린 양입니다. Иногда бывает что такое ощущение, что потерялись, куда двигаться не знаем. 앞을 못 보는 양입니다. Не знаем, как нам идти вперед. 그러나 여러분의 머리털까지 세시는 주님이 여러분과 함께 하십니다. Однако Бог с вами, и Он знает количество волос на вашей голове. 그래서 너희는 마음에 근심하지 말라 하나님을 또 나를 믿으라고 말씀하셨습니다. Поэтому Он сказал, ни о чем не заботьтесь, но верьте в Меня. 다윗은 누구보다도 양과 목자의 관계를 잘 압니다. И Давид, как никто другой, будучи пастухом, знал отношения между овцами и пастором. 나는 양이고 여호와는 목자시다. И он знал, что он в этих отношениях овца, а Бог это его пастор. 나는 양이고 하나님은 목자시다. И он знал, что он овечка, а Бог его пастор. 하는 믿음이 있을 때에 시편 23편 2절부터 시작해서 6절까지 축복이 이어지고 있습니다. И когда человек знает, что 여러분 Бог его 성경을 пастор, 펴니다. Бог его пастор, 성경을 펴고 시편 23편
2절부터 6절까지 말씀을 같이 읽습니다. Тогда в его жизни проявляется благословение со 2 стиха. Давайте вместе прочтем эти благословения. 나는 한국말로, 여러분들은 러시아 말로, 키르기스탄 말로, 우즈벡 말로 그냥 읽어보세요. Он на корейском будет читать, мы с вами на русском. 저는 타슈켄트도 갔다 왔고, 침켄트도 갔다 왔고, 우즈벡, 까자, 키르기스탄 다 다녀왔어요. 러시아도 갔다 왔고, 뭐 생테부르크도 갔다 왔고, 하바롭스도 갔다 왔고, 다 갔다 왔어요. Я бывал в странах Средней Азии, России, в Казахстане, Узбекистане, в Киргизстане, в России, в нескольких городах бывал, говорит. 여러분의 마음의 고통을 조금은 압니다. И я немножечко, и совсем немножко знаком с проблемами, с которыми вы можете сталкиваться. 여러분의 눈물도 압니다. Я знаю ту боль, которая есть в вас. 우리의 아픔과 눈물을 씻겨주실 분은 주님밖에 없습니다. И единственный, кто может вытереть слезы с наших глаз, это наш Господь. 나는 양이라고 하는 고백을 가져야 합니다. И я желаю, чтобы вы могли сказать, что вы являетесь... 그리고 하나님은 나의 목자라고 하는 믿음이 있어야 됩니다. И у вас должна быть вера, что Бог, Он мой пастор. 하나님이 나의 목자라고 하는 믿음이 있게 되면은 2절부터 시작해서 6절까지 여러분의 삶 속에 나타나는 축복이 될 줄 믿습니다. Со 2 по 6 стих это те благословения, которые Господь нам дает, если мы являемся Его овцами. 2절부터 6절까지 같이 읽습니다. Давайте вместе 시작. прочитаем. Он покоит меня на злачных 그가 나를 푸른 пажитях. 풀밭에 넣으시며 쉴만한 물가로 인도하시는도다. 내 영혼을 소생시키시고 자기 이름을 위하여 의의 길로 인도하시는도다. 내가 사망의 음침한 골짜기로 다닐지라도 해를 두려워하지 않을 것을 주께서 나와 함께 하십니다. 주의 지팡이와 막대기가 나를 안위하시나이다. 주께서 내 원수의 목전에서 내게 상을 차려주시고 기름을 내 머리에 부으셨으니 내 잔이 넘치나이다. 내 평생의 선하심과 인자하심이 반드시 나를 따르리니 내가 여호와의 집에 영원히 살리라. Аминь. В доме Господнем многие дни написано, прибудем мы с вами. 말씀을 정리합니다. Я бы хотел закончить словом. 하나님은 목자고 우리는 양입니다. Господь, Он является нашим пастором, а мы Его овцами. 예수님은 선한 목자시고 우리는 어린 양입니다. Он наш добрый пастор, а мы Его овечки. 하나님은 우리의 모든 것을 예수님께 И 맡기셨습니다. Бог отдал все наши проблемы нашему Иисусу Христу. 예수님은 우리의 근심과 걱정을 십자가에다 못 박으셨습니다. А Иисус Христос все наши трудности и проблемы распял на кресте. 그리고 그분은 부활하셨습니다. И Он воскрес. 그분은 우리와 영원히 함께 계십니다. И Он всегда, вечно 성령과 말씀으로 영원히 함께 하십니다. Он пребывает с нами своим Словом и Духом Святым. 그리고 이 시간도 말씀하십니다. И сегодня Он говорит с нами. 그분은 목자고 너희는 어린 양이라고. И Он говорит, я есть пастор, а вы мои овцы. 예수님은 선한 목자라고. Он наш добрый пастор. 하나님이 맡기신 양은 예수님의 절대로 빼앗기지 아니하신다고. Иисус говорит, я никогда не потеряю вас, мои овцы. 내가 어린 양이라고 하는 믿음을 갖고 있을 때에 И я желаю, чтобы мы с вами имели эту веру, что мы являемся 평생의 овечками. 하나님의 선하심과 인자하심이 반드시 나와 함께 하실 것이며 И Божье присутствие всегда будет сопровождать нас. 우리는 영원히 하나님의 집에 머물게 될 것입니다. И мы будем в Доме Господнем многие дни. 이 시간 같이 기도하기를 원합니다. Давайте мы с вами вместе помолимся сейчас. 하나님이 나의 목자가 되어 주셨습니다. Господь стал моим пастором. 예수님이 나의 선한 목자가 되어 주셨습니다. Он стал добрым пастором для меня. 성령님이 이 진리를 믿어지게 하고 깨닫게 합니다. И Дух Святой, Он дает нам понять эту истину. 하나님이 나의 목자시면 문제가 될 것이 하나도 없습니다. И если Бог мой пастор, то я ни в чем не буду нуждаться. 어렵고 힘들 때마다 시편 23편을 묵상하면서 Я желаю, чтобы когда вы сталкиваетесь с трудностями, вы могли открыть Псалом 22 и размышлять над ним. 인생 성공, 신앙 성공하기를 주의 이름으로 축복합니다. Я желаю, чтобы был Божий успех в вашей жизни и в вашем хождении пред Богом. 하나님과 나와 1대1의 기도 시간을 갖습니다. И я бы хотела, чтобы было время лично один на один с Богом.